ты в жопе где-то позади. Можно и всего держать позицию и биться за свое. В момент, когда все отвернулись, мое время настает. Нет никого земли, меня со мной и мы вдвоем. Зная себе цену, движемся одним путем. Важнее всего держать позицию и биться за свое. В момент, когда все отвернулись, мое время настает. Нет никого земли, меня со мной и мы вдвоем. Зная себе цену, движемся одним путем. Делаю все правильно, поэтому и в топе. Стараешься таким же быть, но все равно ты копия. Повторяешь действия, желая просто быть не хуже. Но от этого лишь выглядишь все более неуклюже. Это не твоя дорога, ты не фойер, брат. И никогда им не станешь, мой опыт, мой копирайт. Это был путь через нелегкий, ты у самого детства. Уже тогда мы отличались от всей массы. Делали рэп в дыре, движение волевое. На злобы для чигафоте нас было только двое. Не слушали советов и плевали на их правила. С гордостью вели игру, пока других игравила. И что же теперь, кто нас не верил, погас. Смеха больше не слышно, когда в торнео жму на газ. Это приятное чувство, лечу и снова лечусь. Таким чу без устали на путь свой же. Да мы стали взрослыми, не гоним за победой. Перестали сраться, мы не терпим вони запах этот. А ведь раньше только и искали повод сделать шума. Но так быстро постарели, что на... Все отвернулись, мое время настает. Нет никого сильнее меня со мной и мы вдвоем. Зная себе цену, движемся одним путем. Делаю все правильно, поэтому и в топе. Стараешься таким же быть, но все равно ты копия. Повторяешь действия, желая просто быть не хуже. Но от этого лишь выглядишь все более неуклюже. Это не твоя дорога, ты не фойер, брайт. И никогда им не станешь, мой опыт, мой копирайт. Это был путь через нелегкий, ты у самого детства. Уже тогда мы отличались от всей массы. Делали рэп в дыре, движение волевое. На злобы для чигафоте нас было только двое. Не слушали советов и плевали на их правила. С гордостью вели игру, пока других игравила. И что же теперь, кто нас не верил, погас. Их смеха больше не слышно, когда в торнео жму на газ. Это приятное чувство, лечу и снова лечусь. Таким чу без устали на путь свой же. Да мы стали взрослыми, не гоним за победой. Перестали сраться, мы не терпим вони запах этот. А ведь раньше только и искали повод делать шума. Но так быстро постарели, что нам больше не до шума. Плевать на славу и грезы. Вопрос не сытой популярности, не самый серьезный. Куда важнее стали мысли о благополучии. Делать рэп против душа, а не тяга быть лучшим. Это мое откровение вам сентиментально. Я... Пальца не относиться и к другим, только по внешней мишени. Как же я часто вижу гордый важный вид, но слышу бред. Мне не надо ничего, умел бы радоваться жизни, даже будь я нищеброд. Наслаждаясь тем, что делаю, не жду признания. Мои дела и результаты все докажут за меня. Еще раз. Мне не надо ничего, умел бы радоваться жизни, даже будь я нищеброд. Наслаждаясь тем, что делаю, не жду признания. Мои дела и результаты все расскажут за меня. Я был совсем один, когда пришла пора для поиска себя в этом мире. Советы были словно происки. Я видел, как другие брали планки карьерного роста, и на их фоне казалось все не так просто. Погода страханий, поиска предназначения. Да, работал тем и тем, но знаете, это был вообще не я. Я сваливал с работ, меня крутило до работы, пока ровесники по офисам купили работы. Занялся чем нравится, все осуждали выборы. Сегодня я имею профицит от этих игр. Все, кто учил меня жизни, с кем мне и куда идти. Сегодня с языками в жопе где-то позади. Важнее всего держать позицию и биться за свое. В момент, когда все отвернулись, мое время настает. Нет никого сильнее меня со мной и мы вдвоем. Зная себе цену, движемся одним путем. Важнее всего держать позицию и биться за свое. В момент, когда все отвернулись, мое время настает. Нет никого сильнее меня со мной и мы вдвоем. Зная себе цену, движемся одним путем. Делаю все правильно, поэтому и в топе. Стараешься таким же быть, но все равно ты копия. Повторяешь действия, желая просто быть не хуже. Но от этого лишь выглядит. Я видел.
силу, как другие, брали планки карьерного роста. И на их фоне казалось, все не так просто. Два года скитаний, поиска предназначения. Да, работал тем и тем, но знаете, это был вообще не... Royal Match. Play now. Кем вы не стали, я сам скандирую и все FB, кто взрывает эту сцену, FB, кто врывается в твой дом, FB, но не ай, повторяй, FB, кто читает круче всех, FB, голос уникален, у FB, ты запомнишь навсегда, FB, как и я, keep in mind, FB, мой стиль всегда один, ровно как 10 лет назад, и да, он даст любому ньюскулу на веселе под запад, не читать энергично, не как сонную шлепок, нравится мощная подача, а не стонный шепот, я точил стил свои читки, чтобы быть лучшим из лучших, а когда слышу новый рэп, беру берушие буши, ты когда нажимаешь play, там играет Power Bright, перебиваешь себе вкус и попадаешь сходу в рай, делаю бешено треки, как некий лекарь, коллег от медийной, хип-хоп коллеги, ты говоришь, что их концерты это глупости фан, но эти обезьяны в дредах это тупо фейспалм, а я даю вам лишь качество, ваши плейлисты от не до рэпа, пастеров начисто, ты знаешь, кто я, что несу, все отражает мое имя, Power Bright это стандарт, остальное мне. Этот саунд для меня, опасай, кто это услышит. Мой левел это не авто, посадка, рвет или выше. Ценить себя за вещи, есть удел мудаков. Хоть обложись ими доверху, но внутри ты никто. Мне чтоб ценить себя не нужно ничего из материи. Я рад, что просто существую, Power Bright эзотерик. Радуюсь каждому моменту, я и шнывель, и слейвен. Пока вы гнете понты, но плачете как мисс. Я не люблю выпендрёж, на это в принципе но. Взялся за тело для того, чтобы утереть тебе нос. Если считаешь, что лучше других пошел далеко, я добьюсь большего и покажу, как это легко. Ведь эти ценности пыль, сложнее быть не казаться, иметь реальные заслуги, а не высосать с пальца, не относиться и к другим, только по внешней мишени. Как же я часто вижу гордый важный вид, но слышу бред. Мне не надо ничего, умел бы радоваться жизни, даже будь я нищеброд. Наслаждаясь тем, что делаю, не жду признания, мои дела и результаты все докажут за меня. Еще раз. Мне не надо ничего, умел бы радоваться жизни, даже будь я нищеброд. Наслаждаясь тем, что делаю, не жду признания, мои дела и результаты все расскажут за меня. Я был совсем один, когда пришла пора для поиска себя в этом мире, советы были словно происки. Я видел, как другие брали планки карьерного роста, и на их фоне казалось, все не так просто. Два года скитаний, поиска предназначения. Да, работал тем и тем, но знаете, это был вообще не я. Я сваливал с работ, меня крутило до работы, пока ровесники по офисам купили как боты. Занялся чем нравится, все осуждали выборы. Сегодня я имею профицит от этих игр. Все, кто учил меня жизни, с кем мне и куда идти, сегодня с языками в жопе где-то позади. Важнее всего держать позицию и биться за свое. В момент, когда все отвернулись, мое время настает. Нет никого сильнее меня, меня со мной и мы вдвоем. Зная себе цену, движемся одним путем. Важнее всего держать позицию и биться за свое. В момент, когда все отвернулись, мое время настает. Нет никого сильнее меня, меня со мной и мы вдвоем. Зная себе цену, движемся одним путем. Делаю все правильно, поэтому и в топе. Стараешься таким же быть, но все равно ты копия. Повторяешь действия, желая просто быть не хуже. Но от этого лишь выглядишь все более неуклюже. Это не твоя дорога, ты не Power Bright. И никогда им не станет мой опыт, мой копирайт. Это был путь через нелегкий труд с самого детства. Уже тогда мы отличались от всей массы. Делали рэп в дыре, движение волевое. На злобы для чьи-то поте нас было только двое. Не слушали советов и плевали на их правила. С гордостью вели игру, пока других и гравила. И что же теперь, кто нас не верил, погас. Их смеха...
делаю, не жду признания. Мои дела и результаты все докажут за меня. Еще раз. Мне не надо ничего, умел бы радоваться жизни, даже будь я нищеброд. Наслаждаясь тем, что делаю, не жду признания. Мои дела и результаты все расскажут за меня. Я был совсем один, когда пришла пора для поиска себя в этом мире. Советы были словно происки. Я видел, как другие брали планки карьерного роста, и на их фоне казалось все не так просто. Два года скитаний, поиска предназначения. Да, работал тем и тем, но знаете, это был вообще не я. Я сваливал с работ, меня крутило до работы, пока ровесники по офисам тупили как боты. Занялся чем нравится, все осуждали выборы. Сегодня я имею профицит от этих игр. Все, кто учил меня жизни, с кем мне и куда идти. Сегодня с языками в жопе где-то позади. Важнее всего держать позицию и биться за свое. В момент, когда все отвернулись, мое время настает. Не ты, кого сильнее меня, меня со мной, и мы вдвоем, зная себе цену, движемся одним путем. Важнее всего держать позицию и биться за свое. В момент, когда все отвернулись, мое время настает. Не ты, кого сильнее меня, меня со мной, и мы вдвоем, зная себе цену, движемся одним путем. Делаю все правильно, поэтому и в топе. Я стараешься таким же быть, но все равно ты копия. Повторяешь действия, желая просто быть не хуже. Но от этого лишь выглядишь все более неуклюже. Это не твоя дорога, ты не фойербрайт. И никогда им не станешь, мой опыт, мой копирайт. Это был путь через нелегкий труд с самого детства. Уже тогда мы отличались от всей массы. Делали рэп, в дыре движение волевое. На злобы для чьи-то поте нас было только двое. Не слушали советов и плевали на их правила. С гордостью вели игру, пока других игравила. И что же теперь, кто нас не верил, погас. Смеха больше не слышно, когда в торнео жму на газ. Это приятное чувство, лечу и снова лечусь. Таким чу безду стали на путь свой. Да, мы стали взрослыми, не гоним за победой. Перестали сраться, мы не терпим боли, запах этот. А ведь раньше только и искали повод делать шума. Но так быстро постарели, что нам больше не до шума. Плевать на славу и грезы. Вопрос не сытой популярности, не самый серьезный. Куда важнее стали мысли о благополучии. Делать рэп против душа, а не тяга быть лучше. Это мое откровение вам сентиментально. Я в рэпе как рыба в воде, попал в сеть моментально. Из самых первых интернет-баттлов до этой минуты я рэп слушал, рэп и знал, как рэп. И мне сегодня так плевать, как нас оценят другие. Я здесь ради процесса, а не панацеи. С руки их на этот раз все по-другому. И я буду дважды прав, если заявлю, что победил, тут даже проиграл. Сколько было падений, не был бездельник, бездельник. И сколько в тени звездений, я шел до цели без тени сомнений. Да, закаленные стали, не изменил себе и стал тем, кем бы ни стали. Я сам скандирую и все FB, FB. Кто взрывает эту сцену, FB, FB. Кто врывается в твой дом, FB, FB. Но не ай, повторяй, FB, FB. Кто читает круче всех, FB, FB. Голос уникален у FB, FB. Ты запомнишь навсегда, FB, FB. Как и я, keep in mind, FB, FB. Мой стиль всегда один, ровно как 10 лет назад. И да, он даст любому нью-скулу на весь. Слепо запрыгну читать энергично, не как сонный шлепок. Нравится мощная подача, а не стонный шепот. Я точил стил свои читки, чтобы быть лучшим из лучших. А когда слышу новый рэп, беру беруши и гуши. Ты когда нажимаешь play, там играет фойербрайт. Прививаешь себе вкус и попадаешь сходу в рай. Yeah.